дела давно минувших дней, преданье старины глубокой. Печенеги, но помните наш уговор, что на святую Русь набеги вы прекратите с этих пор. Ты победил! Слететь высоко, самой судьбой тебе дано. Лети же в Киев, ясный сокол, голубка ждет тебя давно. Князь, победила наша рать, вернулись из полона люди. Руслан разбил врагов опять, вот-вот он сам сюда прибудет. Взывайте всех на пир честной. Свободна Русь и сердцу люба, за наш народ, за край родной. Хочу поднять я пенный кубок. Владимиру вовеки слава! Руси владыка и отец! Сильнее всех твоя держава! Победы воинских венец! Видать, откажут нам отец. Людмилу отдадут другому. Теперь надеждам всем конец. Пора нам освоясь к дому. Нет, подожди. Пробьет мой час. Столкуюсь с печенежским ханом. Настанет праздник и для нас. Мы расквитаемся с Русланом. Победа мне награда за ночи долгие и дни. Когда в окошко я глядела на дальний путь, в чужих пределах мне битвы чудились одни. А мне наградой за победу была надежда, что приеду живым в родимые края. К тебе одной, краса моя. Она сбылась, ты здесь со мной. Мой сокол ясный, мой родной. Хазаров царство разорилось. Нам земли новые нужны. Владимир даст их за Людмилой. Не упусти такой жены. Не бойся. Нет девицы в мире, чтоб не мечтала о Ратмире. Я не ударю в грязь лицом, Людмиле станешь ты отцом. Чтоб князь тебя достойно встретил, готов отдать я все на свете. Ему в подарок от меня даю я лучшего коня.
Смотри, мой сын. Умно, без спора, о сватовстве ведит речь. Князь стар, ему нужна опора. Он ценит твой надежный меч. Невесту я возьму по праву. Довольно ждать мне, наконец. А коль княжне ты не по нраву? Судьбу ее решит отец. Фарлав, опять ты на пирушку? Я в стольный Киев зван на пир. Постой. Не грех мне выпить кружку. Там будет весь крещеный мир. А может, сватаешь девицу? Людмилу метишь в жены взять? И впрямь. Пора уж мне жениться. Чем я Владимиру не зять? Подарки кесаря богаты. Я вижу, ваш жених хитрец. Не должен князь обидеть свата. Он даст согласие на венец. Пиши, народ, Владимиру на праздник званный. Меньшую дочь он отдает на князя храброго Руслана. Гуляй, пляши, кому не лень, хмельной нам выпал нынче день. Бери-ка ковш, напей до дна, у князя хватит всем вина. Позже всех. А как являт пред ним иные, смотреть противно. Смех и грех. Бегуйте, гости дорогие. Да веселится княжий дом. Налейте кубки золотые. Шипучим медом и вином. Мила, нежней лилей. Прекрасной дочери славян. Как
такие волосы, что за стан? Она франконских дев милеет. Да, упустили мы невесту. Теперь уж седовать не место. А кто он? Этот, князь. Руслан? Гроза и ужас печенегов. От постоянных их набегов он охраняет киевлян. А эти трое, что так странно повесив головы сидят? Они соперники Руслана. Их ревность терзает яд. Вон там, Рогдай, воитель смелый, мечом раздвинувший пределы богатых киевских полей. А то Харлав, крикун надменный, в пирах никем не побежденный. О, воин скромный средь мечей. А третий? Полон страшной думы. Молодой хазарский хан Ратмир. Вот почему все три угрюмы. Да, пир веселый им не в пир. Я вас благословляю, дети. Я за здоровье ваше пью. Ту, что милее мне всех на свете, тебе, Руслан, я отдаю. Всегда люби ее глубоко. Узнай с ней радостные дни. И вечно, как зеницу ока, от всяких бед ее хранить. Ее хранить я до могилы клянусь тебе, великий князь. Погибну за нее борясь, но не отдам моей Людмилы. Родимый, навсегда отныне я покидаю отчий дом. Мне без тебя весь мир пустыня, все думы о тебе одно. Рогдай, Ратмир, Фарлав, простите, что я отвергнул вас троих. Других невест себе ищите. А у нее Руслан жених. Руслан! А чем меня он лучше? Увы, один вернусь домой. Будь счастлив, князь, Руслан могучий! Будь проклят ты, соперник мой! Oh,
угодно ли вам сыграть в тавли? На бой вас вызывает князь. На вепре шел я, не боясь. Но с князем биться тяжелее. Здесь, у ног твоих, Людмила, с тобой мне светлый жребий дан. Твоя навеки я, мой милый, мой сокол ясный, мой Руслан. Отец! Великая беда! Беда? Какая? Что с Людмилой? Похищена безвестной силой. Уйди, злодей! Ты мне не зять. Не мог Людмилу отстоять. Ведь ты же клялся. Гости, други, я помню прежние заслуги. О, жальтесь вы над стариком. Скажите, кто из вас согласен скакать за дочерью моей? Чей подвиг будет не напрасен, тому терзайся, плачь, злодей, не смог сберечь жены своей. Тому я дам ее в супруги с полцарством прадедов моих. Я еду. Горестный жених. Я еду. Я. Орлав с Рогдаем. И я. И даже хан Ратмир. Сейчас коней своих седлаем. Мы рады весь съездить мир. Отец наш, не продлим разлуки. Не бойся, едем за княжной. Да будут тверды ваши руки и возвратят мне мой покой. Друзья, расстаться не пора ли? Безвестный, веримся судьбе.
Пусть каждый конь, не чуя стали, по воле путь найдет себе. Добро пожаловать, мой сын. Привет могучему Руслану. Уж 20 лет я здесь один, во мраке старой жизни вяну. Но, наконец, дождался дня, давно предвиденного мною. Мы вместе сведены судьбою. Садись и выслушай меня. Узнай, Руслан, твой оскорбитель, волшебник старый Черномор, красавец давний похититель, полночных обладатель гор. Тебе сказать не должен более, судьба твоих грядущих дней, мой сын, в твоей отныне воле. Прости мне дерзостный вопрос. Откройся. Кто ты, благодатный, судьбы наперстник непонятный, в пустыню кто тебя занес? Любезный сын. Уж я забыл отчизны дальней, угрюмый край. Природный Фин. В долинах нам одним известных, гоняя стадо сел окрестных, в беспечной юности я знал одни дремучие дубравы, ручьи, пещеры наших скал, да дикой бедности забавы. Жить в отрадной тишине дано недолго было мне. Меня влекла моя судьбина. Ах, Витязь, то была Наина. Я с трепетом открылся ей. Наина, ты мне всех милей. Тебе я жизнь отдам, любя. Пастух, я не люблю тебя. И вот тогда задумал я оставить финские поля. Морей неверные пучины с дружиной братской переплыть и бранной славой заслужить внимание гордое Наины. Но сердце, полное Наиной, под шумом битвы и перов томилось тайною кручиной, искало финских берегов. Вот, воротился я с чужбины, и приношу тебе, мой друг, кораллы, злато и жемчуг. Я их добыл с моей дружиной, врагов безжалостно рубя. Люблю, люблю тебя, Наина. Герой, я не люблю тебя.
Тогда, любви искатель жадный, решил я в грусти безотрадной Наину чарами привлечь. И в гордом сердце девы хладной любовь волшебствами зажечь. Я удалился в мир природы, в уединенный мрак лесов, и там, в ученье колдунов, провел невидимые годы. Герой, я не люблю тебя. Герой, я не люблю тебя. Но вот настал желанный миг, я тайну страшную постиг. В восторге пылкого желания творю поспешно заклинания. Теперь, Наина, ты моя, уже победу вижу я. Скажи, уже ли небеса тебя так страшно изменили? Скажи, давно ли, оставив свет, расстался я с душой с милой? Давно ли? Ровно 40 лет. Мне нынче 70 пробило. Но, друг, послушай, не беда, неверной младости утрата. Конечно, я теперь седа. Немножко, может быть, горбата. Не то, что в старину была. Не так жива, не так мила. Зато, хоть я и не болтунья, открою тайну. Я колдунья. Ты тоже стар, но горя мало. Я сердце лишь теперь узнал. Я вижу, милый друг, оно для нежной страсти рождено. Проснулись чувства, я сгораю, томлюсь желаниями любви. Приди в объятия мои, о, милый, милый, умираю. Недостойный, ты возмутил мой век спокойный. Добился ты любви Наины. И презираешь. Вот мужчины, измены дышат все они. Увы, сама себя вини. Но трепещи, девичий вор, я буду мстить за свой позор. Душой черной зло любя, колдунья старая, конечно, возненавидит и тебя. Но горе на земле не вечно. Прощай, Руслан. Счастливый путь. Советов старца не забудь.
Зачем мне жить на свете боли? О, ты, чья гибельная страсть меня терзает и лелеет. Мне не страшна злодея власть. Людмила умереть сумеет.
твоих шатров, ни скучных песен, ни перов, не стану есть, не буду слушать, умру среди твоих садов. Подумала и стала кушать. Да
хочу. Полегче не порвите. Руслан один и без коня. Теперь узнаешь ты меня. Убью, преграды все разрушу. Спасите, боги, мою душу. Бесчестный, дай тебя достать, дай голову с тебя сорвать. Ну, трус презренный, погибай. Лав? Да, это я, Рогдай. Принять Фарлафа за Руслана. Так можно спутать только с пьяна. Ты обманулся. Ничего, скачи. Ты там найдешь его. Ой. Встань, молодец. Все тихо в поле. Ты никого не встретишь более. Последуй моему совету. Опасно разъезжать по свету. Под Киевом, в уединении, в своем наследственном селении останься лучше без забот. От нас Людмила не уйдет. Я все ж догнал тебя! Постой! Ты
Убейте! Так погибай, смертельный сеча! Ты ляжешь сам среди здешних мест, чтоб не искал чужих невест! Завистник злобный мой! Ты проиграл позорный бой! Чудом жив, пришел домой. Ты ж на ногах стоишь едва. Я крошки в рот не брал дня два. Пришлось сразиться с великаном. Был заколдованный мой меч. А я сумел вот этим шпаном рассечь голову ему. Там меч! Мой любимый, ты герой, за правду ты всегда горой. Наина, ты? Я очень рад. Приветствую тебя, собрат. Явилась я с тревожной вестью. Жди появления врага. К тебе сквозь горы, льды, снега летит Руслан, пылая местью. Спасибо, дивная Наина. Но для боязни нет причины. Не зря рожден я с бородою. Покуда борода цела, ничто мне не грозит бедою, никто не причинит мне зла. Ну, а Руслан? Он обречен. Погибнет он? Погибнет он? Thank you.
сняла и в зеркале. Прекрасно. Добро, колдун. Добро, мой свет. Отныне здесь мне безопасно. Я этой хитростью владею. Теперь избавлюсь от хлопот. Лишь только шапку-невидимку надену задом наперед. Сюда, невольники, бегите! Сюда! Надеюсь я на вас! Сейчас Людмилу мне сыщите! Скорее! Слышите? Сейчас! Не то шутите вы со мною! Всех удавлю вас бородою! Обшарил сада, вдоль озера, круг водопада. Книжных бесед и тоже нет. Игра ушла, пропал и след.
поле, поле, кто тебя усеял мертвыми костями? Ты жива? Проснись! Ты слышишь? Голова! Слушай, убирайся прочь.
спать хочу. Теперь уж ночь. Зачем ты зря меня тревожишь? Прошу, скажи-ка, если можешь, как мне найти сквозь лес и горы дорогу к замку Черномора? Ты что, сразиться хочешь с ним? Куда тебе? Не хватит духу. Ведь Черномор непобедим. Раздавит он тебя, как муху. Ты ж на коне сидишь едва. Молчи, пустая голова. Я еду-еду не свищу, а как наеду не спущу. Ого! Да ты пылаешь злобой. А ну-ка, тронь меня, попробуй. Сломишь даром! Не трусь, наездник, и меня порадуй хоть одним ударом, пока не заморил коня. Довольно, Витязь, разумила меня твоей десницы сила. Я испытал тебя. Ты тот, кого я ждал за годом год. Так выслушай меня, герой. И я был Витязь удалой. Но Рок послал мне супостата, соперника, меньшого брата. То Черномор, волшебник злой, рожденный Карлой с бородой, меня он с детства ненавидел, мой дивный рост его обидел. Однажды ночью в тишине, подкравшись точно зверь ко мне, мечом меня он обезглавил, и жизнь мне в голову вложив, волшебный меч стеречь заставил. Пока не отомщен, я жив. Но ты, герой, храним судьбою. Бери мой меч, и Бог с тобой. Но помни, всюду и везде вся сила Карлы в бороде. Ты ж бороду мечом отрубишь, его могущество погубишь. Я верю, твой совет поможет. И меч злодея уничтожит. Тебе с тревожной вестью. Руслан достал волшебный меч. Летит к тебе, пылая местью. Он может бороду отсечь. Руслана ты должна убить. Не то тебе самой не жить. Да-да, владыка, я тотчас лечу исполнить твой приказ. Thank you.
зови русалок на поляну, пускай заводят хоровод. Должны мы сбить с пути Руслана, потом завлечь в глубины вод. Коня накормишь сон травою, чтоб шаг он ступить не смог. За все заплатишь головой. Уже злодей трубит свой рог. Иди ко мне, о мой Руслан, самой судьбой ты мне дан. Лжешь, нечисть, прочь, посторонись, вперед, мой конь, вперед, проснись!
мне, мой друг. Скорей, вон там Руслан. Его убей. Помогите! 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 Thank you.
Узнаешь, что такое перц. Ты его зовешь, а Черномора не уйдешь. Людмила, появись, Людмила, откройся, где ты, друг мой милый? Неужто это мой Руслан? Его черты, походка, стан. Ну, бледен он, в очах туман. Несчастный, ранен он стрелою. Руслан. Она моя. Чудесный миг. Заветной цели я достиг. Тебя на бой мой рог зовет!
позора, узнаешь силу Черномора. Чего ж ты медлишь, чародей? Скорей убей его, убей! Молчи, коварный чародей! Послушай, Витязь! С Черномором, мучителем жены своей, Руслан не знает договора. Сей грозный меч накажет вора. Лети хоть до ночной звезды, побыть тебе без бороды! Витязь, сжалься надо мною! Я дела несу! Нет силы боли! Оставь мне жизнь в твоей я воле! Скажи, спущусь, куда велись! Теперь ты наш! Ага! Расшись! Смирись! Покорствуй русской силе! Неси меня к моей Людмиле! Краса, а шлем седые волоса. Где ты, жизнь моя? Откликнись, слышишь?
Это я! Где Людмилы следу нет. В очах моих темнеет свет. Но нет. При мне еще мой меч. И еще голова не пала с плеч. Найдешь в беседке. Она там спит в волшебной сетке. Я здесь, Людмила! Здесь! Мужайся, князь! В обратный путь ступай со спящей Людмилой. Наполни сердце новой силой. Любви и чести верен будь.
дерзкий, торжествуешь, да. Но помни, ждет тебя беда. Мой сын, немедленно мгновенья мчись ветром печенежский стан. Пришла пора для наступления, не то появится Руслан. Спешит так рьяно. Балует, видно, кто-то спьяну. У стражи на виду под носом. Уж не лазутчик ли с доносом? Сын посла, всесильный хан, к тебе из Киева с доносом. Вели скорее спороть кафтан и не тяни с допросом. За добру весть прими гонец. Пришел сомнением конец. Иду на шторм седлать коней. Узнает Русь, кто всех сильней. Так вот, сынок, каков ты пленник. Но погоди, подлец, изменник. Заплатишь жизнью за позор. Недаром жут. Пошел в дозор! Сюда в костер и сжечь дотла. От пепла нам не будет зла.
меня любили, я для тебя покинул их. Напрасно счастье мне сулили, уста волшебниц молодых, оставив терем их веселый в тени храни. Мир, пустыни безмятежной, в объятиях подруги нежной. Что вижу я? Зачем оставил свой меч, который ты прославил? Мой друг! Теперь я лишь рыбак. Душе наскучил бренной славы, пустой и гибельный призрак. Любовь. Мирные дубравы, милее сердцу, во сто крат. Я рад, что счастьем ты богат. Я все забыл, товарищ милый, все. Даже прелести Людмилы. А знаешь, ведь она со мною. Возможно ли? Какой судьбою? Что слышу, русская княжна, она с тобою? Где она? Позволь! Но нет, боюсь измены. Моя подруга мне мила. Моей счастливой перемены она виновницей была. Она мне возвратила вновь и мир, и чистую любовь. Блажен, кто на просторе, в укромном уголке, не думает о горе, с ковшом вина в руке. Блажен, кто веселится в покое без забот, с кем ласковые девицы, кто сладко ест и пьет.
красоткой доволен, сыт и пьян. Нам век людской короткой для наслаждения дан. Ну, Витязь, дождался ты дня, давно обещанного мною. Бери свой меч. Седлай коня, поедем за твоей княжною. Поедем за твоей княжной. Желанно. Твое настало торжество. Чего дрожишь? Убей Руслана. Пока он спит, убей его. Тебе желанно. Слышишь, как шумит народ? Какой-то витязь на коне стоит у золотых ворот. Немедля звать его ко мне. Thank you.
здесь, Варлам. Уже ли тобою враг ее убит? Какие силы ей владели? Что с ней теперь? Людмила спит. Давно, Варлам? Я так нашел ее недавно в пустынных муромских лесах у злого лешего в руках. Там совершилось дело славно. 3 дня мы бились, луна над боем 3 раза подымалась. Он пал, а юная княжна мне в руки сонную досталась. Но кто прервет сей дивный сон? Когда настанет пробуждение? Не знаю. Скрыт судеб закон. А нам надежда и терпение одни остались в утешении. Людмила спит. 3 дня он бился. Никто не может разбудить. Что гремят там глазы трубные? Рога, тимпаны, гуси, бубны. Так князь велел, чтобы княжна преодолела чары сна. Готовьтесь все на смертный бой. Thank you.
Руслан в степи, с мечом в груди. Ну нет, Наина, погоди. Пока не наступила ночь, Руслану я смогу помочь. Налью кувшин водой живою, наполню мертвою водой. А киевлян их пустим, как живой таран. Водою мертвой и живою краплю тебя, чтоб полный сил ты ожил, встретился с княжною и вражьи силы разгромил. Где Людмила? Вновь один. Судьба свершилась, о мой сын. Тебя зовет кровавый пир. Твой грозный меч бедою грянет, на Киев снидет кроткий мир. Людмила там тебе предстанет. Возьми заветное кольцо, коснись им чела Людмилы, и тайны чар исчезнут силы, врагов смутит твое лицо. Настанет мир, погибнет злоба. Достойны счастья будьте оба. Прости надолго, Витязь мой. Не скоро свидимся с тобой. Куда погонщики глядят? Ведь все быки столбом стоят! Великий хан, прошу пощады! Тебе служить до смерти рады! Ты одного не досмотрел! Быки боятся русских стрел! Ха! Сгоняйте русских! Есть полон! Из них создам быкам заслон! Yeah.
пощада! Руслан – великий воин. Руки Людмилы он достоин. Жива. Глаза открыл.
Русла. Мне воскресили дочь мою. Руслан, ты мне вернул Людмилу, тебе ее я отдаю. Чья рука меня убила? Моя рука! Руслан, помилуй! Прости меня, Владимир, князь! Поддавшись силе чародейства, свершил я гнусные злодейства, к Людмиле страстью распаля. Уйди, презренный человек! Радости в тебя прощаю, но при дворе моем навек тебе являться запрещаю. Беги скорей, гони кого-им, пока не передумал князь. Тебя по морде сунуть грязь, а ты грязи недостоин. А где же страшный Черномор? Без бороды он нам не страшен. Пестрым колпаком украшен. Шутом он будет с этих пор. Мы бедствий праздный конец зовем на пир всех во дворец. Владимир гриднице высокой запировал в семье своей. Дела давно минувших дней, преданье старины